Мои дорогие, и снова я с вами, ваша Татьяна, лекарь вашей души. Сегодня у нас гороскоп, вчера не успела записать, потому что очень много работы, очень много дел, очень много раскладов, курсов, поэтому как только смогла, я сразу с вами. Итак, сегодня у нас гороскоп на предстоящую неделю. Неделя предстоит очень прекрасная, восхитительная, замечательная. Почему? Потому что в воскресенье у нас новолуние. То есть мы всю эту неделю будем подготавливаться к чему-то хорошему, к чему-то новому, к чему-то потрясающему и замечательному. Сегодня у нас будет 3 варианта. Первый, второй и третий. Оракул полнолуния будет, оракул Ленорман, и также оракул Ленорман, но только вишневые и лиловые сумерки. Да, я просто поворачиваю, чтобы девочки спрашивают, и мальчики, как называются колоды, на всякий случай, чтобы вы видели их. Итак, выбирайте свой вариант, а я вам обязательно сейчас все расскажу. Пока вы выбираете вариант, сосредотачивайтесь. Я все равно хочу сказать вам огромное спасибо за ваши лайки, за ваши комментарии, за ваши подписки, за все, что вы для меня делаете. И поверьте, каждый ваш лайк – это отклик в моей душе, в моем сердце. Лайк, комментарий, подписка, неважно. Все равно я вас люблю и обожаю, даже если и без этого, если честно. Так, хорошо. Итак, мои дорогие, первый вариант. Так, немножко неудобно для меня. Итак, первый вариант. Смотрим, что у нас на обороте. Холод, да, чего-то вы у нас подзамерзли, да, что-то не происходит. Но неважно, сейчас разберемся, что к чему. Итак, смотрим, мои дорогие единички. Простите, общий фон недели. Общий фон недели. Что у вас за общий фон будет? Ну да, и там была карта холода, и здесь. Здесь немножко общий фон недели, он туманный. Здесь немножко вы не понимаете, что происходит. Карта отшельника, карта облаков, желание уйти в туман, желание спрятаться, желание скрыться, желание разобраться в себе, желание разобраться в ситуации. Возможно, какая-то ситуация темная, мутная, непонятная, или человек, или ситуация не дает вам покоя, не дает вам выйти из какого-то состояния дня сурка, да, хочется чего-то нового. И вот смотрите, карта Луны, и, как я сказала, новолуние. К концу недели, поверьте, у вас будут самые потрясающие, самые положительные эмоции. А период с понедельника по субботу, даже чуть раньше, по пятницу, вы будете искать себя. Отшельник – это замечательная карта, которая говорит о поиске себя, о поисках внутренней цели, о поисках возможностей, о поисках, я не знаю, уединения, мира с собой. Поэтому эта неделя для вас просто восхитительная и потрясающая, чтобы разобраться в себе, чтобы понять, кто вам нужен, зачем вам нужен и для чего этот человек или ситуация дана. Знаете, я еще хочу немножко подраскрыть ситуацию, посмотреть. Смотрите, возможно, у вас есть финансовые проблемы какие-то, да, или какие-то непредвиденные траты могут быть. Я хочу вам сказать заранее, про финансы мы посмотрим позже, да, но хочу сказать заранее. Если у вас предстоят необоснованные траты, будьте очень внимательны. Почему? Потому что здесь на этой неделе нужно тратить с умом. Как рекомендация, подождите до новолуния. И если есть возможность подождать, не совершать необдуманные поступки, необдуманные траты, лучше подождите до выходных. Там станет чуть более понятно, чуть более прояснится ситуация, чуть станет новое видение, другое видение. Поэтому даже если есть проблемы с финансами или есть какая-то покупка сложная, тяжелая, нужно покупать, не нужно, лучше отложите эту покупку, возможно, придет более лучшее время. Если нет возможности, покупайте, но только обдуманно, очень-очень обдуманно. То есть общий фон недели у вас идет очень внутреннее понимание, внутренняя гармония, внутренний поиск себя, внутренний поиск решений, как поступить дальше. И, возможно, к данному новолунию вы примете для себя какой-то очень дельный совет. Вы внутри себя что-то примете. Хотите вы быть человеком или не хотите? Хотите вы оставаться на старой работе, не хотите? Хотите вы куда-то переезжать или не хотите? Здесь очень много будет обдумываний, и к концу недели придет понимание. Так, хорошо, значит, с тратами у нас понятно. Давайте все-таки посмотрим тогда финансы. Что у нас по финансам на этой неделе? Трилистник, лабиринт,
кража. Так, все, что я сказала, то и повторяется. Во-первых, первое скажу, деньги у вас есть и деньги у вас будут. Деньги к вам придут. Потому что трилистник – это карта счастья. Если вы сейчас в лабиринте, в непонятных тратах, в непонятном хождении поиска финансового, может быть, смены работы, или как улучшить финансы, или как стабилизировать финансы, поверьте, у вас все получится. Это данный момент такой немножко затруднительный. Карта кражи, повторюсь, вы можете потратить деньги бездумно. Не покупайте всякие безделушки ненужные. То, что кажется сейчас блестит, то, что сейчас золотом кажется, да, к концу недели может показаться безумной ненужной тратой. Просто будьте очень внимательны. И не ведитесь как сорока, да, как сорока-ворона, на все золотое и блестящее. Повторюсь, деньги у вас будут. 100% на этой неделе деньги будут, и, возможно, после расклада вы немножко в запутавшемся лабиринте разберетесь и поймете, как выходить из сложной ситуации. Так, хорошо, дальше. Личная жизнь для тех, кто в паре. Так, во-первых, древо, рыбки и хандра. Все замечательно, все хорошо. Вы уже знаете многие. Рыбки – это есть чувства, рыбки – это есть финансы. Возможно, мужчина вас одарит как-то финансово, принесет какие-то подарки, деньги, откроет новые возможности. Древо – это стабильность, древо – это жизнь, древо – это корни, древо – это продолжение рода. У некоторых, не у многих, конечно же, здесь будет новость о рождении ребенка, о зачатии ребенка или очень хорошие новости о детках, с детками, все, что с этим связано. Или, например, вас родственники пригласят на свадьбу, укрепление древа, да, или прибавление семейства, или увеличение статуса, да, может быть, вам муж придет, скажет, меня повысили в работе, да, то есть это, или вы мужу скажете, меня повысили в работе, все замечательно, я нашла выход из этого лабиринта, да, сэкономила денежки, начала вкладываться туда, куда нужно, например, в свое образование, да, и все у меня только наладилось. Хандра, она может быть, смотрите, все мы люди, все мы, скажем так, человеки, мы можем иногда захандрить. У нас целая неделя впереди, а это каждый час, каждый миг возможностей. И если хандра нападет, это не депрессия, это просто хандра. И, возможно, немножечко нужно больше пообщаться. Карта послания. Может быть, вам придет какое-то письмо, да, и вы немножко захандрите. Или вы напишите какое-то письмо, когда, знаете, как грустно. Может быть, ваш человек на расстоянии, на отдалении. Может, вы отдалились немножечко, да, и вы напишите какое-то послание, и вам станет легче. Может быть, вы чуть-чуть в ссоре, и вы помиритесь после определенного письма, или вам придет письмо. Но, по крайней мере, письмо очень улучшит ваше состояние хандры, если такое появится. Надеюсь, его не будет, но если вдруг появится, вам нужна какая-то переписка или какое-то общение, какой-то разговор, и это все изменит в лучшую сторону. Так, мои дорогие, для тех, кто не в паре, закрылись и закрылись. Как закрылись, так закрылись. Не хочу, не буду повиноваться, да? Так, мои дорогие, для тех, кто без пары, пока дверь закрыта на запор, пока вы еще не подобрали ключик ни к себе, ни к человеку. Вам, возможно, не у всех, но, может быть, вам нравится человек, который для вас сейчас недоступен, который сейчас для вас закрыт, но он для вас счастье, он для вас лилии, да? Но эта ситуация пока продолжается. Если у вас человек закрытый есть, вы с ним дальше общаетесь, но здесь я не вижу нового знакомства. Или вы просто закрыли сами себя, и вы начали любить, ценить сами себя, или просто дали время себе, чтобы раскрыться, как эта лилия, да, дать запах, дать цветок, дать, скажем так, знаете, как шлейф идет такой прекрасный, да, от девушки или от парня, вот, и вы решили там поухаживать за собой, чтобы просто войти в личную жизнь, потом, когда она наступит, когда найдется нужный, порядочный, хороший человек, вот, чтобы раскрыться в полном своем цвете. Вот, поэтому на этой неделе пока все закрыто, вы немножко закрылись, и если находитесь в треугольнике или нравится человек, который пока недоступен, все пока так и продолжается. Так, хорошо, что вас порадует на этой неделе? Что вас порадует, мои дорогие единички, на этой неделе? Итак, смотрим. Радость для моих единичек. Ух ты! Ух ты! Ничего себе!
Смотрите, что вас порадует. Люди, которые вас огорчали, проклятие это не в прямом смысле слова, это просто в образе, да, в целом. Конечно же, если кто делал чистки, это все пройдет замечательно и хорошо, да, будет сниматься какое-то проклятие рода, да, это сглазы, порчи, все, что с этим связано. Я еще повторюсь, порчи чаще всего у нас в голове, да, то есть как бы может быть вы сами свой ум перенастроите, они есть, но настолько минимальные, что вы себе представить не можете. Оно все есть, да, я согласна, но иногда человек сам себе надумывает, да, что у него что-то есть. Поэтому если вы просто надумали, нет никаких оснований для подтверждения, что у вас есть порча, проклятие, все, что с этим связано, лучше раздумайте это, потому что на новолуние придут новые мысли, и поверьте, у вас появится новая энергия. Перестаньте думать о каком-то проклятии, и все наладится. Это только для тех, кто надумал. Для остальной группы лиц, кто вдруг знает или делал чистки, все пройдет замечательно. Потому что вас уже измучила какая-то сложная, тяжелая ситуация. Может, вы решите до новолуния сделать чистку, очиститься. Это пройдет очень хорошо и замечательно. Если кому нужно, обращайтесь. Опять же, на всякий случай посмотрим, по крайней мере, есть у вас что-то или нет. Что вас порадует? Вас порадует дух рода. Вас порадуют предки, вас порадуют подсказки Вселенной, вас порадуют родственники, вас порадует муж, жена, семья. Я уже повторюсь, здесь очень будет благоприятная, вот видите, там ребеночек держит за руку маму или папу, встречи с детками, общение, рождение, зарождение чего-то нового. Это даже может касаться, например, зарождения бизнеса какого-то нового, да, то есть вы должны смотреть широко на то, что я рассказываю. Вот, то есть здесь зарождение чего-то нового, да, вот яички мы видим, вот род. Я же говорю, может кто-то забеременеет, может кто-то встретится с детками, кто давно не виделся, может кто-то встретится с родными, близкими, кто давно не виделся, может вы были на расстоянии большом, и вы встретитесь, и здесь будет слияние родных. И еще карта Маскарад говорит о том, что вас порадует то, что люди снимут маски. Возможно, вы снимете маску. Может быть, вы устали играть какую-то игру перед кем-то. Да, может, вы старались быть для кого-то хорошей, и уже просто вам надоело. Вам все это просто надоело, вы снимете маску. Или люди, которые рядом с вами были, они снимут маски. По этой карте еще, может быть, узнается какая-то тайна, что-то новое, что-то скрытое, какая-то информация, и вы что-то поймете о людях новое. Новое, то, чего вы не знали. И вам, опять же, по новолунию ситуация прояснится. Новолуние – это новый взгляд, это новая энергия. Хочу сказать, что на новолуние обязательно выйдет расклад дополнительный, полностью на новолуние, как оно на вас отыграется. Поэтому подписывайтесь, чтобы меня не потерять. Итак, здесь у нас все понятно. И это вас очень порадует, ребят. Особенно вот этот первый пункт. Они все классные, да? Но первый пункт – это очень классно. То, что у вас было, даже если это вы не берете там проклятие, недомогание, все, что тревожило ваше сердце, оно уйдет. Какая-то сложная ситуация уйдет с вашего сердца, потому что ваше сердце измучилось, да? Вы думаете, боже, ну что мне за наказание такое, например, деньги не идут, любовь не идет, там дом не строится, я не знаю, все, что с этим связано, машину купить не могу, там, или ломается. И вот это ваше измученное сердце, оно успокоится. Вы решите все свои проблемы, все свои задачи. Буквально через 3-5 дней после этого расклада у вас будет очень какое-то хорошее, опять же, это все ближе к концу недели, в любом случае, будет очень хорошее прояснение. Итак, что вас может огорчить? Что вас может огорчить? Так, не у всех, но у многих. Те, кто ждут каких-то известий от мужчины, они могут не поступить. Те, кто ждут каких-то известий, они могут не прийти. Да? Почему? Потому что здесь, неважно, вы мужчина или женщина, кто меня смотрит, да, здесь могут задержаться какие-то известия. Или, например, вы ждете человека, он может задержаться. Задержали автобус, задержали самолет. Или вы собираетесь куда-то лететь, будьте внимательны, проверяйте все документы, чтобы не вернуться обратно. Выходя из дома, проверяйте ключи, документы, ключи от машины, ключи от квартиры и все, что с этим связано. По императрице может огорчить какая-то женщина, да, может быть какой-то небольшой конфликт или сплетни. Шабаш – это еще сплетни, да, может быть на работе какой-то конфликт, но это огорчение, это не боль, это не печаль, не слушайте сплетни. Не слушайте сплетни, слушайте только себя, слушайте, но смотрите, да, нам не зря даны глаза, чтобы мы видели. Или ощущайте, да, то есть как бы вот ощущайте то, что вам говорят. Когда у нас есть и незрячие люди, да, и они ощущают, просто у них
очень сильно развита, и интуиция, и тактильные способности, да, так и вы. Даже если вы зрячий, и слава богу, все хорошо, просто на тактильность ощущайте то, что происходит. Я надеюсь, вы понимаете, что я хочу сказать и что я хочу донести, да, чтобы вы вот кожей чувствовали, где враги, где обман, где неприятные люди, где нехорошие люди. Возможно, после этого шабаша, кстати, после того, как наговорят какие-то глупости, неприятности, на кого-то, это даже не вас касаемо, это просто, ну, это идет вокруг вас, это не касаемо вас. Откроются глаза на какую-то ситуацию, на каких-то людей. Вот то, что там у нас как раз-таки здесь ложится карта маскарада, да, карта женщины и карта шабаша. Вероятнее всего откроется ситуация, может быть, на какую-то женщину или на коллектив какой-то, на группу лиц, может быть, еще такое. Так, но я сказала, чувствуйте кожей, что с вами происходит. Чувствуйте кожей, где говорят правду, где говорят неправду, где хотят обмануть. Вот. И проверяйте все документы, чтобы не возвращаться, потому что и назначенный рейс перепроверьте, назначенная встреча перепроверьте, приедьте заранее на 3 часа на встречу, да, но самое главное, чтобы она состоялась. Не опаздывайте никуда, чтобы успеть. Так, хорошо, это что вас порадует? Дальше, что огорчит, точнее. Надеюсь, не огорчит, и вы приедете, предупрежден, значит вооружен, да, и вы все приедете навстречу. Или туда, куда вам нужно попасть. Так, хорошо, порадует, огорчит. Совет вам, мои дорогие, на эту неделю, мои дорогие единички. Так, совет вам. Все-таки карта холода выпала, да? Холода, башни и звезды. Не закрывайтесь от людей. Растопите свое сердце. Здесь, в этой колоде, карта башня, она очень хорошая. Карта возвышения, карта повышения, карта улучшения, карта стабильности, карта изменения в работе, повышения в должности, я, наверное, сказала, да, карта высоты. Возможно, посмотрите с высоты на какую-то проблему. Карта звезды говорит о том, что ваша надежда, ваша мечта исполнится. Самое главное, не хандрите, не опускайте руки. Если что-то идет не так, оно идет именно так, как нужно. Может быть, не для вас, может быть, для Вселенной, но именно так, как нужно. Карта Ведук вас выводит. То, что я вам сейчас сказала, здесь очень много карт новолуния. Здесь может быть не это новолуние, может быть будет полнолуние позже, да, у каждого свой, ну, скажем, цикл. Но я вам хочу сказать, у вас к концу недели все изменится. Этот гороскоп на эту неделю и карту Ведука вас говорят, что ваш холод вас выведут туда, куда надо. Поэтому, если у вас что-то не складывается, что-то не получается, вы из-за чего-то огорчаетесь, потому что карта холода нам изначально была здесь, да, если вы помните. Ну что ж, азарт. Давайте попробуем еще сказать, не бойтесь рисковать. Не бойтесь рисковать, не сидите сложа руки, действуйте, чтобы было какое-то повышение, улучшение и стабилизация. А карта звезды говорит о том, что ваша мечта исполнится. Мечтайте, звездите, будьте звездой, открывайте свой бизнес, не бойтесь рисковать, не бойтесь показывать себя. Может быть, вам нужно страничку в интернете открыть, может быть, вам нужно уже пора о себе заявить, да, чтобы добиться какого-то повышения. Поэтому не бойтесь, идите на риски, у вас обязательно все получится. Так, мои дорогие, это была у нас первая позиция. Надеюсь, вам все понравилось. Я люблю, когда некоторые пересматривают в конце недели мои видео и потом гораздо больше для себя понимают, что я хотела донести, и потом последующие видео уже смотрят совершенно по-другому. Итак, мои дорогие единички, я вас благодарю за просмотр. Всего вам самого-самого хорошего и до следующего видео. Так, мои дорогие двоечки, вот ваша колода Ленорман, она вас ждет, а я приступаю. Итак, что у нас здесь? Ага, карта букета, да, мы уже знаем, что нужно обращать внимание на оборот колоды, что у нас здесь, когда мы достаем карты. И у вас здесь карта букета, карта подарка, карта радости, карта положительных эмоций. Может быть, вам действительно букет цветов подарят, или просто это будет приятный подарок, или приятное послание. Ну что ж, а сейчас посмотрим общий фон недели. Общий фон недели, мои дорогие двоечки. Ты звезда, и я звезда, да? Карта звезды, карта продвижения. Смотрите, если вам кажется, что вы застряли в каком-то своем росте, в каком-то своем продвижении, поверьте, вы не застряли. Пускай не быстрыми темпами, но оно все идет к улучшению. На этой неделе, здесь карта Луны,
это карта новолуния. На этой неделе, ближе к концу недели, у нас новолуние. И все карты говорят о том, что ваша звезда идет ближе к концу недели. Ваше исполнение желаний, ваша мечта, ваша удача, ваше счастье движется к новолунию. Что могу сказать? Дополнительное видео выйдет, конечно же, на новолуние, что нужно делать, обряды, что нужно делать. Я вам расскажу все дополнительно, но вы должны знать, что если в начале недели что-то идет туго или что-то идет непонятно, ближе к концу недели на данное новолуние оно обязательно все разрешится самым-самым наилучшим образом. То есть вы не должны расстраиваться, горевать, переживать, если что-то идет не так. Потому что на данной карте мы видим горы, препятствия, они позади. Корабль, дирижабль, это, да, он движется медленно. Это не всадник, который несется быстро, да, там, стремглав. Это дирижабль, который идет медленно, но он движется именно в сторону исполнения мечты. Вот звезда – это Луна, но у нас новолуние, ну, напомню, да, чтобы вы не думали, что это что-то смутное, скрытое, непонятное. Это, наоборот, вы движетесь к чему-то очень хорошему, правильному и положительному. Хочу заметить, что еще здесь можно в течение недели составлять планы на будущее, составлять планы для того, чтобы на само новолуние открыть себя, раскрыть себя, показать себя, написать хотя бы о задуманных планах. То есть эта неделя подготовка к чему-то очень хорошему, очень яркому. Могу сказать, может быть, здесь вам еще предложат какое-то повышение, увеличение статуса, продвижение по службе, продвижение по карьерной лестнице. Может быть, вам предложат съехаться, да, или встретиться, или долгожданный человек назначить встречу, или будет долгожданный звонок. То есть все, что вы запланируете, оно будет исполняться ближе к концу недели. То есть если какие-то важные дела, назначайте ближе к концу недели, оно обязательно все получится. Так, финансы. Финансы на этой неделе у моих дорогих двоечек. Так, значит, первое. Во-первых, по финансам у вас все очень-очень стабильно. Финансы есть, деньги будут. Все замечательно, все хорошо. У многих открывается новый проект. Некоторым предложат новое место работы или повышение. Здесь вы найдете ключик, кто в поиске. Здесь вы найдете ключик к новой работе. Вам предложат новую работу. Кто решил уволиться и найти более стабильное место работы, у вас все получится. Поэтому в начале недели подаем резюме, пишем всякие записки, просьбы к начальству о повышении, все, что для этого нужно, и к концу недели вы возымеете хороший результат. Поэтому по финансам все стабильно. Многие будут открывать, кстати, новый бизнес, новый проект в интернете, кто хочет. Может быть, кто-то начнет уже себя продвигать немножко в интернете, или немножко, да, или много, делать какие-то открытия в интернете. И для многих откроются новые двери. Если у вас был какой-то я бы сказала, затор по финансам, да, здесь вы найдете новый путь, новый выход, новое движение. Здесь может быть вообще неожиданность, да, неожиданный поступок от кого-то, кто-то может дать денег. Здесь может быть неожиданное предложение по работе, что вы даже вот спокойно жили, себе работали, и тут раз вам говорят, слушай, а не хочешь там, ли ты перейти на новое место работы или что-то подобное. То есть деньги стабильно, все замечательно, все хорошо, деньги заякоренные, никуда они не деваются, они только приумножаются. Якорь – это карта стабильности, уверенности, состоятельности и глубины. Да? Вот, это вы должны знать. То есть по деньгам все хорошо, и обратите внимание на новое начало и новое открытие. Так, карта выпала, 2 карты выпали. Значит, смотрите, раз 2 карты выпали, они выпали лицом к нам, поэтому мы их рассматриваем. У нас был вопрос, первое, про деньги, второе, кто хочет сменить жилье, покупать жилье, вы должны знать, что денег хватит. Кто решил делать ремонт, денег хватит. Кто стоит на перекрестке, на распутье, менять ли работу, да, пришло время менять работу, потому что это дом, это новая работа, а карты у нас выпали на финансы. Еще могу сказать, могут произойти какие-то очень серьезные, важные изменения в доме. Может быть, это вашего мужа или вашу супругу повысят, да, сделают увеличение в должности. Но все, что касаемо дома, все, что касаемо ремонта, все, что касаемо недвижимости, все, что касаемо переездов, съема, сдачи квартир, у вас пройдет все очень-очень замечательно. Кому-то нужно было это знать, и слава Богу, слава Вселенной, что нам дали подсказку. Так, итак, для тех, кто в паре, что нам хотят сказать с карты? Так, перестаем ссориться, мои дорогие.
Все, слава богу, все хорошо, опять же. Итак, мои дорогие, для тех, кто в паре, здесь можно наломать дров. Не обращайте внимания на то, что вам говорят. Не слушайте никаких людей, которые вам говорят что-то нехорошее о вашем супруге, о вашей супруге, о вашем друге, о вашем приятеле, о вашем любимом человеке. И сами не кусайтесь. Может быть, вы немножко хотите за какую-то провинность своего человека любимого укусить, или что-то получится такое нехорошее, не делайте этого. Я могу сказать, что однозначно вы поссоритесь. Здесь можно выяснять отношения, только если вы готовы к этому. Если у вас есть аргументы, но лучше, здесь карты говорят о том, что не стоит ломать дров, да, потому что потом будет тяжело вернуть ситуацию. Еще хочу сказать, не выносите ссоры из избы, потому что вы можете кому-то рассказать, и нехорошие люди сыграют против вас. Вот ваши же слова пойдут против вас. Я беру просто еще эту карту, карты подсказки, да, чтобы вы понимали, откуда я беру это все. Вот, то есть не рассказывайте даже домашним, если вы дома поссорились, поругались, не рассказывайте домашним близким, потому что вы помиритесь, а осадочек-то у людей останется, и потом могут наговаривать на нас и на вас, да. Это, значит, смотрите, к концу недели вы поссоритесь, даже, помиритесь, даже если вы в ссоре. Так, я оговорка по Фрейду, если я сказала, к концу недели вы поссоритесь, все равно будет солнце после туч, да, здесь все равно будет примирение, в какой бы ссоре вы ни находились. Но здесь женщине нужно делать все-таки больше усилий для того, чтобы не выплеснуть свой яд, скажем так, не выплеснуть свой яд, не выплеснуть свою агрессию в сторону мужчины. Поэтому держите, пожалуйста, себя в руках. Очень много нагнетенных карт, но вы помиритесь. Но предупрежден, значит вооружен. Значит, вам нужно сделать так, чтобы этой ссоры не состоялось, чтобы потом не разгребать эти тучи, да, чтобы потом не искать солнышко и потом не спрашивать, Таня, когда он мне напишет или позвонит или что-то скажет, да? Договорились, мои родные, на эту неделю. Стоп, лучше общайтесь. Здесь может быть очень-очень много общения. Хорошего, прекрасного, яркого и замечательного. И повторюсь, те, кто в ссоре, будет примирение. Так, те, кто не в паре. Так, во-первых, те, кто не в паре, может быть очень прекрасное, хорошее знакомство. Но многие отметают почему-то это знакомство. Некоторые не могут забыть еще старое, бывшее, прошлое, тяжелые, сложные отношения. У некоторых были семьи, и вы не готовы или не совсем готовы строить новые семьи, строить новое гнездо. То есть здесь планы есть, намерения есть, но пока вы внутренне отталкиваете то, что вы хотите. Многие здесь просто заняты другими делами, заняты финансами, заняты просто обустройством своего дома, да, своего личного пространства. Вот. Может ли здесь быть знакомство? Да. Может ли здесь появиться человек? Да. Но я не могу сказать, что вы полностью готовы для того, чтобы войти во что-то новое. Вот. Но, по крайней мере, если кто-то придет к вам на этой неделе, обратите внимание, потому что данное новолуние к концу недели, оно будет подсвечивать ситуацию. Это новое, зарождение чего-то нового, зарождение новой энергии. Возможно, у кого-то и бывшие, конечно, вернутся для того, чтобы было зарождение новой энергии, может быть, построение новой семьи. То, что раньше было выкашено, человек одумается и придет, да, и у него появятся глубокие, яркие, настоящие чувства. То есть обращайте внимание, те, кто появится у вас на этой неделе, будь то новое знакомство или будь то бывшенькие вернутся, потому что после новолуния там у нас, другая история, вам еще расскажу обязательно в дополнительном раскладе, там бывшенькие будут, как активироваться. Так, хорошо, что порадует на этой неделе? Вот. Ой, как классно, карта общения. То, что у нас в начале расклада было, да, карта букета все-таки у нас выпала в раскладе, поэтому порадует общение, порадует встречи, порадует разговоры. Может, вы пойдете куда-то на природу, на шашлыки, я не знаю, рыбку будете жарить. Здесь порадуют чувства, здесь порадуют приятные эмоции, здесь порадуют приятные переписки. Знаете, даже маленький подарок, маленькая удача какая-то вас очень-очень порадует. Это не обязательно от другого человека, от кого-то. Вы можете сами себя порадовать, вы можете сами себе подарить подарок, вы можете сами с собой сходить в фильм, в сад какой-то, в ботанический сад. Да, кстати, я уже 4 раза пытаюсь попасть в ботанический сад, и у меня никак не получается. Это просто забавно, и я думаю, интересно, что же на следующий раз будет. Вот, поэтому очень интересная история. Вот, поэтому что-то вас порадует, обязательно порадует. Возможно, вы сами себя порадуете, но это будет очень приятно, это будет очень душевно, это будет очень комфортно. То есть здесь порадует очень большое общение.
Порадует какой-то сюрприз, порадует какая-то удача, порадуют какие-то слова, может быть, от другого какого-то человека. Или все-таки чувства, да, может, вы были в ссоре там где-то, да, и будет у вас примирение, человек вам подарит подарок, вы пойдете на свидание, и у вас будет просто все прекрасно и замечательно. Кстати, раз пришло на ум, говорю, раз идет в потоке, да, может быть, если вы находитесь в каком-то конфликте, просто пригласите сами человека на свидание, вне зависимости, мужчина вы или женщина, да, и у вас все обязательно наладится. То есть больше общения, больше доброты, больше радости. Может быть, для кого-то человека вы сделаете такой приятный подарок, приятный сюрприз, признавшись в чувствах своих. Да? Вот, это вас порадует. Что вас может огорчить? Угу. Так, огорчить может неправильный выбор. Скажу однозначно, старайтесь до конца недели не делать никакого выбора, не делать никаких... Вот тут у нас карта мужчины. Смотрите, если кто у нас тут решил по поводу мужчины, с которым ссора, с которым конфликт, с которым недопонимание, с которым развилка, с которым непонятки. Если кто-то решил сделать выбор, лучше не делайте этого. Подождите, пожалуйста, до конца недели. Просто карта крысы, она выжирает мозг. Может быть, нехорошие люди вам что-то советуют, да, там, все, давай, разводись, расходись, уводись. Может быть, в вашем мозгу это зу-зу-зу-зу-зу, да, как крыски такие носятся. Все, пора, пора, пора. Не делайте этого. Не на этой неделе, по крайней мере, не до воскресенья, не до субботы. Категорически. Иначе это вас огорчит. Поспешный выбор, суетливый выбор. Это же крыски, это суета, зу-зу. Вот он что-то сказал, иди ты нахрен, да, и все, и конец разговором. Не надо так делать. Так, совет вам, мои дорогие, совет вам, мои дорогие. Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Своим общением, своей любовью, своей стабильностью, своей уверенностью вы наладите все, что только можно наладить. Не нужно взбираться в гору без какого-то помощника. К примеру, у вас есть препятствие какое-то, да, и вы пытаетесь сами вкарабкаться в гору без снаряжения. Это может закончиться, очень плохо, да. Например, вот если брать так, я таролог, да, я, грубо говоря, проводник, как обойти эту гору. Не только я, да, может у вас там есть какая-то проблема, сложность, недопонимание. Обратитесь к специалисту, чтобы не самой решать или не самому решать этот вопрос, обратиться к специалисту, чтобы обойти эту гору, обойти это препятствие, как совет. Больше обращайте внимание на дом, на родных, на любимых, на друзей, на деток. Здесь, может быть, вы с кем-то давно не общались, потому что здесь, видите, у нас карты птицы и здесь. Больше внимания семье, больше внимания деткам, больше внимания родным, мамам, папам, близким, друзьям. Больше общайтесь. Если вы давно с кем-то не общаетесь, знаете, пройдитесь по телефонной книжке, напишите просто «привет». И не думайте никогда о том, что если вам не пишут, значит, вы не нужны. У людей, поверьте, тоже много дел, много суеты, и они не слышали этот прекрасный расклад, который я вам только что рассказала, да? И заняты просто в суете, в буднях. Возможно, вы кому-то позвоните, скажете доброе слово, а человек тоже задумается и кому-то тоже скажет доброе слово. И вот этими птичками, да, эти наши добрые вести, добрые слова разнесутся по всему миру. Поэтому делайте добро, обходите препятствия, обращайтесь, общайтесь с людьми, которые принесут успех вашему делу. Не карабкайтесь на гору без страховки, да, попытайтесь все эти препятствия обойти, и у вас обязательно все будет только замечательно, прекрасно и восхитительно. Фух, на одном дыхании. Итак, мои родные, двоечки, я вас благодарю, что вы просмотрели этот расклад. Повторюсь, буду благодарна вашему комментарию, лайкам, подпискам. Все, чего вы можете мне дать. И это будет очень искренне. Я вас очень-очень благодарю. Так, и третий вариант. Итак, мои дорогие троечки, вот ваша ситуация. Давайте посмотрим. Так, что у нас тут на обороте? Карта медведь. Карта медведь, карта глубоких чувств, карта глубоких эмоций, карта стабильности, карта уверенности, да, то есть как бы здесь медведь, который идет на пролом. Возможно, вы на этой неделе будете идти просто на пролом, добиваясь своих целей, добиваясь своих планов и своей мечты. Итак, давайте посмотрим. Общий фон недели. С чем он будет связан? Общий фон недели. Ой, как прекрасно. Итак, мои дорогие, общий фон недели – это стабильность.
Карта гроб– это золотой гроб, да, когда все прекрасно, когда все уверенно, когда все хорошо, когда все настолько вот хорошо, стабильно, да, что и менять не хочется. Никогда не бойтесь эту карту. Она очень хорошая, она очень замечательная, которая говорит о стабильности, о уверенности, о богатстве. Когда богатство, оно стабильно, когда отношения, они стабильны, когда любовь, она стабильна, когда работа, она стабильна. То есть здесь очень много говорит о стабильности, и карта лилии говорит о том, что это забыла слово. Это уверенная стабильность во всем. Карта лилии– это карта, опять же, богатства. Это когда пахнет богатством, пахнет уверенностью, пахнет просто чем-то восхитительным, да. Многие говорят, мне приторный запах лилий, да, ну, по крайней мере, он стойкий и он есть. Это все три карты нам сказали о стабильности. Здесь карта дома, я достала дополнительную карту. Стабильность в доме, стабильность на работе, стабильность везде. То есть на этой неделе вы будете просто защищены, да, вы в своем доме. Это не только дом, да, вы должны меня понимать. Это не только дом, это где бы вы ни были, вы будете защищены со всех 4 сторон. Эта карта нам подтверждает, карта якоря и карта лилий. То есть эта неделя будет полна стабильности. У вас не будет каких-то глобальных перемен, глобальных стрессов. Если вы к чему-то готовились, это произойдет, но произойдет стабильно, произойдет уверенно, без какого-то там непонятного, там, мешок на голову, простите меня, не упадет, да, то есть как бы здесь вы будете, я говорю, если будет падать, сама Вселенная его отбросит, то есть вы не попадете ни под какой тяжелый сложный замес. Так, те, кто в отношениях, может еще глянем что-нибудь. Двойная карта лилии 30-30. Ага, поняла, смотрите. Так, вы выходите на новый уровень, потому что это лилии у нас, которая увядает уже, да, и вот приходят новые лилии. Значит, если у вас здесь была какая-то нестабильность, если у вас было какое-то шаткое, неверное, нестабильное положение, если у вас были, грубо говоря, какие-то качели, но это из-за какой-то ссоры, из-за какого-то недопонимания, как дальше быть, что дальше делать, что мне вообще как поступить. Там, если была ссора, конфликт, вы не знаете, как выйти из конфликта, у вас будет новое зарождение. Это новый запах, новая энергия. Могу сказать, что к концу недели, точнее в воскресенье, у нас будет 18 числа, если я это не ошибаюсь, у нас будет новолуние. И поэтому у вас полностью меняются энергии. Не зря я взяла дополнительные карты. Смотрите, у вас полностью меняется энергия, и у вас энергия затухания, увядания через косу, через препятствие, через какой-то, может быть, даже конфликт, может, даже внутренний конфликт, когда вы сами себе скажете, все, хватит, я больше не буду такой, как была, или таким, как был. Я заканчиваю эту старую историю, я заканчиваю эту старую ситуацию, я выкашу эту лилию, да, старую. Это тот запах, тот, знаете, горький привкус, да, чего-то нехорошего, я это выкашу, и я полностью заменю старые лилии на новые, да, то есть я сделаю новую себя, новую версию себя, вот, и все будет только лучше. Но вы должны знать, возможно, придется сделать какой-то внутренний конфликт интересов, да, то есть что-то придется оставить, что-то придется выкосить, но это ближе к концу недели. То есть вы приобретаете такую стабильность, как я вначале сказала, что, ну, это неимоверная стабильность, правда, после своего какого-то очень важного решения. Так, мои дорогие, смотрим для тех, кто в паре. Для тех, кто в паре. Так, смотрите, не бойтесь карту башни в этой колоде. Это карта башни, это стабильность. Это стабильность, это уверенность, это глубина чувств. Это букет, это подарки. Кто-то будет хитрить на этой неделе. Вы смотрите этот расклад, поэтому это вы будете хитрить на этой неделе, чтобы узнать у человека или тайну какую-то, или побольше узнать человека. Может, будете сами манипулировать, чтобы добиться от человека какой-то стабильности или какого-то, простите, пожалуйста, или какого-то подарка. Или стабильности, или какого-то подарка, да.
Так, многие, например, хотят ребеночка, да, будут хитрить. Многие хотят съехаться вместе, будут хитрить. Многие просто хотят какого-то подарочка, букета или сходить на свидание, тоже будут хитрить. Скажут, ну, если ты меня не позовешь, я пойду с другим на свидание. Вот и все, вот и до свидания, да. То есть вот такая будет история. То есть те, кто в паре, вы остаетесь в паре, просто нужно будет в каком-то моменте немножко схитрить, да, обойти какую-то ситуацию очень хитрым образом, чтобы все сложилось замечательно. И поверьте, все сложится замечательно. Даже если вы взяли эту карту башни как карту какого-то разрушения, ну, к примеру, да, у вас возникла в голове такой образ, такая идея, поверьте, вы все равно помиритесь, будет стабильная и семья, и встречи, и разговоры, и свидания, и подарки какие-то. То есть здесь все будет просто замечательно. Так, финансы. Нет, давайте посмотрим для тех, кто не в паре, а потом уже финансы. Так, для тех, кто не в паре, что у вас ждет на этой неделе? Вот так, смотрите. Для тех, кто не в паре, у вас могут появиться чувства. Вас действительно могут пригласить на свидание. Карта тучи – это карта сомнений. Слушайте, уже, просто извиняюсь, говорю уже сколько тут, больше 40 минут. Беспрерывно, поэтому немножко срывается голос, но ничего страшного. Итак, для тех, кто не в паре, да, здесь у вас могут появиться чувства. Возможно, вы еще испытываете чувства к кому-то, и у вас на сердце такой, знаете, тяжесть, немножечко тучки такие, да, непонятная ситуация, вы, может, даже не понимаете, в паре вы вообще или нет еще, да, то есть вы пока в таком состоянии и останетесь. Здесь может появиться человек, новое знакомство, вот предложение таких легких чувств пока, да, потому что здесь маленькие рыбки, есть большая рыбина такая, здесь маленькие рыбки, легкие чувства, вот, и у вас пока нет уверенности в данном человеке, есть сомнения в человеке, и это нормально, то есть если это будет новое знакомство, ну, там первое свидание какое-то или просто новое знакомство, ну, это нормально, это, естественно, вы не будете понимать, что это за мутный тип такой, или что за дамочка такая, да, которая там решила или решил со мной познакомиться, но здесь можно ввязаться в какие-то интересные, скажем, переписки, в интересное общение, может быть, знаете, как бабочки в животе, да, может быть, вот такое вот что-то может быть у тех, кто не в паре. Так, хорошо, финансы. Финансы на этой неделе. Итак, финансы на этой неделе, мои дорогие. Ох, как прекрасно. Шикарно. Ребята, здесь по финансам просто превосходно. Здесь у вас карта кольца по финансам. Если вы получаете стабильную обычную зарплату, премию, аванс, все что угодно, вы это получите. Это круглогодично, это стабильно, это никуда не денется. Для многих здесь, если вы хотите открыть для себя что-то новое, у вас очень хорошо все заладится. Если вы откроете для себя новый бизнес, новую идею, новый проект, может быть, кто-то начнет там выпекать торты, монетизировать начнет свои идеи, начнет свои проекты, обязательно обратите на это внимание и делайте это. Особенно к концу недели. Вы можете всю неделю планировать, прогнозировать, потому что книга это можно записывать, да, туда свои заметки и к концу недели реализовывать. Здесь может быть даже в течение месяцев 2, но это не сейчас, потом, когда я буду смотреть на новолуние, да, мы узнаем, что здесь за клевер, что здесь за счастье вас ждет. Но мы смотрим на эту неделю, поэтому планируйте свое счастье на будущее обязательно. Если не только к концу недели, да, но вы можете увеличить свой финансовый достаток благодаря планированию уже сегодня, уже прямо сейчас. Записывайте свои проекты, записывайте свои идеи, и у вас обязательно все получится. То есть деньги у вас есть, деньги у вас есть, деньги у вас будут, деньги как кольцо, они в постоянном доходе, в постоянной прибыли, поэтому все нормально. Так, что вас порадует на этой неделе? Что вас порадует на этой неделе? Так, мои дорогие, вы пройдете какое-то препятствие, вы обойдете какое-то препятствие, и вас это очень порадует. Здесь, если вам нужна какая-то помощь, какая-то консультация, например, вы запутались в сложной ситуации, не можете понять, что происходит с человеком, обратитесь к специалисту. Это не обязательно я как таролог, хотя мне будет очень приятно, да. Вы можете обратиться к юристу, если вам нужно. Вы можете обратиться там еще куда-то, если вам нужно. Просто гора – это уход от препятствий. И карта солнца, да, через гору, через какие-то препятствия вы выходите на солнце. Могу сказать еще, что вас порадует. Возможно, вы думали, вот у меня что-то там не получилось. А по итогу вы поймете, что получилось лучше, чем вы себе даже думали, чем вы себе планировали, чем вы даже себе представляли. И здесь карта букета завявшего, да, то есть как бы уже старый букет у нас, потому что у нас уже там был новый классный, хороший букет. И здесь карта букета и карта корабля говорит о том, что
вас порадуют какие-то известия. То есть здесь и здесь нам карты говорят о каком-то препятствии, и здесь карты говорят о улучшении положения. То есть после какого-то препятствия, после каких-то сложностей, после каких-то недопониманий, здесь вы получаете то ли письмо, то ли информацию, то ли сообщение. Это может быть сообщение из-за границы, получение документов, приезд родных, любимых, близких людей. Может, вы поедете куда-то в запланированный отпуск, и сразу кажется, что ничего не получится, там автобус отменили, я не знаю, там рейс задержался, но вы будете в том месте, где вам нужно, и в то время, где вам нужно. Так, что может огорчить? Что может огорчить? Что может огорчить на этой неделе? Крыски. Так, кто-то из друзей может наговорить, обмануть. Не вас обмануть, а может быть сплетни какие-то рассказать, да, про какого-то человека, про какую-то ситуацию, может быть спутаются планы какие-то, да, или просто суета. Это карта суеты, карта друга, да, может быть просто вот дружеская суета какая-то, может быть вы куда-то собирались с друзьями и не получится пойти, но хотя наоборот, может вы куда-то собирались пойти самостоятельно, планы смешались, и вы потом пошли с друзьями, хотя собирались с родственниками. То есть как бы здесь просто суета, ребят. Здесь ничего такого. Карта всадника, может быть, огорчит какое-то известие, да, от друга какого-то, да, но всякое может быть. То есть как бы, может, вы там жили в одном городе, друг звонит и говорит, слушай, я переезжаю, да, вот вам и известие. Вот, или собирались пойти вместе в поход, друг говорит, слушай, у меня не получится, да, вот там пойдет другой человек. То есть оно все равно будет благополучно, в принципе, но вот будет много суеты, непонятной, ненужной, которую лучше отбрасывать в сторону. И вы должны знать, если получится ситуация суеты какой-то, да, вы знаете, что все равно решится. Лучше сесть и успокоиться. Так будет гораздо спокойнее и лучше. Потому что, смотрите, здесь на карте, в этой колоде именно, да, лиловые вишневые сумерки, здесь там женщина молодая, женщина старая, да, вот видите, гроб такой не очень хороший, а у нас там был прекрасный, просто стабильный, да, гробик. Вот, и здесь у нас молодая, суетливая собачка. Есть такая стабильная собака, такая уверенная в себе, да, то есть которая там защищает свои права, позиции. А здесь, что крыски, они суетливые, да, то есть ля-ля-ля-ля, поносились и в норку. И здесь собачка, да, она бегает, она суетится за мячиком, не пойми, что творит. То есть не суетитесь. Меньше движения, больше дела на этой неделе, да, суета вам не поможет. Это уже как совет, наверное, был. Но все-таки возьмем отдельно совет для вас. Отдельно для вас совет, мои дорогие троечки. Угу. Сейчас я посмотрю. Вот здесь карты нам и говорят. Первое, не делайте на этой неделе никакой выбор. Карта сада – это карта еще развилки. Если вы пойдете на какое-то свидание, на какую-то встречу, на какие-то разговоры, на какие-то переговоры, не злитесь. Если вот здесь будет что-то не получаться, это не ваша вина. Это так, ну, так сложилось, да, то есть если обстоятельства будут складываться против вас, вы знаете, что Вселенная по карте звезда, у нее другие планы на вас, совершенно другие планы именно в том месте, в другом месте, в том, где вы будете. Возможно, наоборот, будут планы складываться, ну, то есть как бы самым наилучшим образом. Вы должны знать, опять же, что сама Вселенная направляет вас туда, куда нужно. То есть здесь не злиться нужно, что не получилось, а радоваться, что так получилось. Надеюсь, вы меня поняли, это не тавтология, да, я думаю, вы меня поняли. И как совет вам, не закрывайте свои чувства. Потому что здесь карта рыбки в аквариуме, да, когда чувства закрыты. Рыбки – это чувства закрыты, это финансы закрыты, да, это привкус лимона, да, то есть как бы это нестабильность чувств, да, когда кислиночка остается. Не бойтесь любить, не бойтесь чувствовать, не бойтесь показывать свои чувства, не бойтесь, если, например, чувство другого человека вам кажется немножко с кислинкой, да, там есть виноградик, да, можно заменить лимон на виноград, и вкус вот ягодки, да, малинка, у нас сейчас клубника, и вкус станет совершенно другой, в зависимости от того, как вы чувствуете свое настроение, как вы чувствуете своего человека, как вы чувствуете любовь, так, ну, так вы себя внутренне чувствуете. Еще знаете, что хочу сказать? Не обращайте внимания
Тут, ну, просто много, я почему добрала карту, потому что много о чувствах, много о сердце, много о душе. Если вам кто-то немножко огорчил или огорчит ваше сердце на этой неделе, да, и вам будет немножко грустно и печально, вы опять же должны знать, что это временно. Что это временная ситуация, что эта грустинка пройдет, и все обязательно наладится. И знаете, как еще скажу? Наоборот, если ваше сердце было немножечко огорчено, то к концу недели, поверьте, оно будет пылать, сиять, ярчить, и все будет самым-самым наилучшим образом. Так, еще хочу одну карту взять, не знаю почему. Мне нужно здесь еще что-то добавить, я не знаю, что добавить. Сейчас посмотрим, что карты хотят сказать, что нам нужно еще здесь добавить. Не переживайте. Здесь самое главное, не переживайте и ждите. Все самое лучшее свершится на новолуние к концу недели. Здесь у нас и началось новолуние, да, что все будет замечательно, и мы заканчиваем новолунием. Какое-то очень важное событие у вас произойдет с субботы на воскресенье. Очень важное, очень-очень важное. Поэтому ждите этого события, открывайте свое сердце, не закрывайте чувства. У вас все обязательно будет только лучше. А я, конечно же, буду вместе с вами, ваша Татьяна. Буду благодарна, конечно же, за лайки, за комментарии, за подписки. Это всегда-всегда очень приятно. Я вас обожаю, я вас ценю, я вас люблю. Ваша Татьяна.